Ай, пластиковое дерьмо! Не смей этого делать! Слышишь ты, кусок пластикового дерьма? Что в тебе? Если он сожрет мой любимый фильм «Эль Берро», ему конец! Что мне еще остается делать? Вероятно, он не подключен. Черт возьми, неважно, я могу купить еще сотню! Слушай, Томми, каждый месяц в Вице-Сити прибывает наемник и причаливает свою яхту. Он продает свой груз с первой же лодки. Я хочу, чтобы вы захватили быстроходный катер, а все остальное смешали с дерьмом. Затем вы перенесете груз сюда. Понятно? Дайте догадаюсь. Вы думали, я смогу воспользоваться ангелом-хранителем? Я просто хотел сказать, что ты должен позволить мне войти туда, старик. Теперь можете скормить мне все это дерьмо одинокого крепкого парня. Но я знаю, однажды я спасу вам задницу. И, вероятно, вы захотите поцеловать мою. Сумасшедший. У нас тут конкуренты. Итак, Томми, мы знаем, что именно Диас сломал наши планы. Так почему же мы выполняем для него эти задания? Чем больше мы выучим сейчас, тем меньше нам придется учить, когда этот город будет у нас в руках. Пришло время святаться Лансаванса. Настоящая свежатина. Смотри в оба, они подходят отовсюду. Взять их, направляйтесь к Пьязу, чем быстрее, тем лучше. На этой пристани бандиты. Ешь его! Ешь его! На покой к рыбам! Впереди еще больше проблем! И кое-что из этого? Неплохая стрельба, друг мой. Вы настоящий истинный лунатик степени А. Ну, благодарю вас. Еще увидимся, Томми. Хорошо, мистер Ланс Ванс Данс.
Everyone will know my name. Watch yourself, tough guy. You going back home this summer? Yeah, I heard this porn was unsatisfying. Томми, это Лэнс! Да, рад тебя слышать, Лэнс. Ну давай, только прошу спокойно. Я сейчас немного занят, что тебе нужно? Почти ничего, Томми, мы можем сделать это. Ты и я, понимаешь, о чем я? Да, нам надо сделать это, если мы не собираемся умереть, Лэнс. Сейчас мы далеко друг от друга, но спасибо за звонок, еще поговорим. Thank you.
Привет, это Пол. У меня есть для тебя немного информации, но я хочу рассказать это лично. Я отдыхаю в клубе Малибу. За это ты тоже должна сделать мне пару одолжений, солнышко. Увидимся. Watch out! Amos, I'm gonna save you over here, mate. What the hell are you talking about? You know that wanker Diaz, the bugle master? He's got your boy Lugs. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean. Where did he take him? All right. In plain English. Keep your bonnet on. They caught him across town at the junkyard. Bloody hell, you nutter! Thank you.
gringo and spooky. Alright, Mush, I'm gonna save your Vera, mate. What the hell are you talking about? You know that wanker Diaz, the bugle master? He's got your boy Lugs. Word is your mate tried to jump. You didn't jump high enough, if you know what I mean. Where did he take him? Ah! Alright, alright. In plain English. Keep your party on. You caught him across town in the junkyard. Bloody hell, you nutter! Alright, Mush, I'm gonna save your Vera, mate. What the hell are you talking about? You know that wanker Diaz, the bugle master? He's got your boy Lugs. Word is your mate tried to jump. You didn't jump high enough, if you know what I mean. Where did he take him? Ah! Alright, alright. In plain English. Keep your party on. You caught him across town in the junkyard. Bloody hell, you nutter! Thank you.
them to it. You should know who you're messing with! The way you're not.